Винтовка с оптическим прицелом. Это первое, что надо освоить, ибо она позволяет работать на хорошей дистанции от клиента. По мере обретения опыта работы, ты будешь подходить к нему все ближе. Нож, например. Это самый последний этап, окей? Окей. Okay. На позицию. Оставь. Это снимешь в последний момент. Да солнце это бликует, и ты можешь себя обнаружить. И одеваться всегда надо только в темную одежду. Окей? Окей. Попробуешь сама. Это будет лучшим уроком. А в кого стрелять? Выбирай сама. Через пять минут я к вашим услугам. Вы в костюмах останьтесь здесь. Все должно быть естественно. Только не женщин и детей, так? Так. Бегун с желтым, Окей. спокойно. Держи его в прицеле. расслабься. как будто ты бежишь вместе с ним. Почувствуй его движение. С глубокий вздох и Давай. Что это? Стреляли. прикройте его со мной все в порядке. Откуда стреляли? Первого выстрела. Внимательнее, отпустите меня, все в порядке, не поднимайтесь. А можно попробовать настоящими пулями? В другой раз.